60 років великої історії, 60 років перемог, звершень очікувань та результатів від буревісника до черкаського Дніпра через колгоспник, Дніпро, Граніт та Славутич. 60 років в команді майстрів Шеркас. Запрошуємо відзначити знакову подію разом. Святкові заходи з нагоди 60-річчя команди майстрів проходимуть протягом травня. Кульмінацією стане святкування на стадіоні Центральне, яке відбудеться 31 травня під час фіналу Кубка Області. Відзначимо славну історію. Історію черкаського футболу разом. Черкаський Дніпро виходить у першу лігу. За три тури до завершення чемпіонату у другій лізі команда Ігора Столовецького достроково забронювала собі одне із двох перших місць у підсумковій турнірній таблиці. Таким чином, уже влітку у Черкаса приїде перша ліга. Історичним для черкаського клубу став домашній поєдинок проти Стрийської скали. Дніпро мінімально обіграло гостей з рахунком 1-0. Гол Олександра Батальського наприкінці першого тайму дозволив черкасцям достроково виконати завдання мінімум на сезон. Зважаючи на усічку у цьому турі Кремня, за три матчі до завершення першості, черкаські Дніпро та оболонь уже гарантували собі прописку у першій лізі. Відкритому чемпіонаті залишається лише питання чемпіонських нагород. Поки черкасці мають перевагу в одне очко над пивоварами. Сама гра проти скали була неймовірно нервовою. Уже вкотре над командою Ігоря грастоловицького висить тягар відповідальності. Попри тотальну перевагу в першому таймі, та на куворит скалы по- справжнему в игре было дуже мало сам наставник повязся с тем что у команды немає права на помолку хотелось бы и красивее и больше голов но я я сказал что концовка чемпионата будет напряженная у нас нету права на ошибку поэтому я думаю что если бы у нас не было никаких задач ребята бы играли раскрепощенно и у них бы все получалось мастерства У них достаточно. Зрозуміло, що за таких умов болівальник більше очікує результату, а його вдалося витиснути завдяки епізоду на 40-й хвилині матчу. Розіра штрафного черкасці продовжили другим темпом. Олег Давидов віддав швидку передачу на Батальську, а кращий бомбардир другої ліги залишився на одній лінії з захисниками і розібрався з воротарем. Неймовірно важливий гол став уже 15 15-м для батальського у цьому сезоні. Врятувати Страян могла стартова п'ятихвилинка другого тайму, у якій вони створили більше гольових моментів ніж протягом решти ігрового часу. Однак відзначитися після розіграшу стандарту гостям не дозволила реакція Віталія Мирно. Кінцівці матчу жргасці на класі зуміли втримати свою перемогу, яка достроково відкрила двері у першу лігу. Пострілювати осла закрептяжоли ігри. Всі двістини всі панімачок нада виході з першого міста. Всі хатя виті, все боремося до последнього. Победа із победа, очка в копилочку. Інтригу у другій лізі закручує лише боротьба за золоту, у якій фаворитом поки що виглядає «Шеркаський клуб. Свій найближчий домашній матч «Шеркаський Дніпро проведе 30 травня проти Арсеналу Київщини. А вже 31 травня на центральному стадіоні Шеркас відбудеться масштабне святкування 60-річчя черкаської команди майстрів. 60 років великої історії, 60 років перемог, звершень очікувань та результатів від буревісника до черкаського Дніпра через колгоспник, Дніпро, Граніт та Славутич. 60 років в команді майстрів Черкас запрошуємо відзначити знакову подію разом. Святкові заходи з нагоди 60-річчя команди майстрів проходимуть протягом травня. Кульмінацією стане святкування на стадіоні «Центральний», яке відбудеться 31 травня під час фіналу Кубка Області. Відзначимо славну історію черкаського футболу разом. Історичний матч черкаського Дніпра проти скали відвідав знаковий спеціаліст в історії професійного черкаського клубу Володимир Мунтян, заслужений майстер спорту СРСР та Володар Кубка Володарів Кубків і суперкубка УЄФА у своєму послужному списку. Має неймовірну колекцію нагород та відзнак перемог та розчарувань для черкаського вболівальника Його тренерська ера на чолі команди майстрів згадується найбільше. Саме він у 1999 році був близький до того, щоб вивести ФК Черкаси у вищу лігу України у тому сезоні. Команда з Косиріним, Столовицьким та братами Грицеями як ніколи була близькою до еліти українського футболу. Мунтян згадує, як тоді його команда, посівши четверте місце у чемпіонаті першої ліги, мала грати перехідний матч з франківським Прикарпаттям. Навколо тієї київської гри 99-го було чимало розмов. Але Володимир Федорович не хоче згадувати арбітраж та навколо футбольні моменти. каже все це вони могли перекреслити, аби посипалися голи у ворота вищолігового суперника. Ми, е, ну, сами в какой-то степени виноваты в том, что мы не реализовали те моменты, какие у нас были. Если бы мы использовали один, второй там, момент, ну, вы знаете, настолько было их количество. Ну, забей один, два, три мяча, все, тогда бы это. А игра была такая, уже потом немножко нервная, немножко не получались что-то такое. Тренер пригадывает, что у ті часи у Ширкайської команды було все, чтобы стать командой вищої лиги. Правда, успішно піти на другий похід за жаданим квитком команде завадили вже інші обставини. Если бы не было проблем дальше серьезных у ну, президента, там, наверное, вот как он говорил, там финансовые проблемы, там, то все, я не знаю, что могло повлиять, но он сказал, что уже, как говорится, но он один тянул команду, я так понимаю, потому что Мало хто допомагав, мабуть. Прибувши у Черкаси, Мунтян в першу чергу вирішив прогулятися знайомими місцями. Каже, місцеві краєвиди його захопили з першого дня перебування у Черкасах. Вже у перші дні приголомшила і автомобільна інспекція, яка ледь не залишила собі авто на згадку про зустріч з володарем Суперкубка УЄФА. Перша моя гра. По-моєму, Чорноморець, якщо я не ошибаюсь. Це якраз приличний серйозний суперник був. Мы сидим на, на базе, готовимся к игре. Завтра у меня игра. И я где я в часов 10 вечера решил выехать э, с базы на машине, подзаправить машину. И я вышел, э, выехал с базы в спортивном костюме. Естественно, документы остались э, на базе. Я только проехал метров. 100 милиция останавливает. Ваши документы. Я говорю, ой, вы знаете, я забыл. Они у меня на базе, я представился. Тренеру я говорю, нет, да это то, ничего не знаю. Ваши документы. Я говорю, да ну давайте подъедем на базу, давай это самое. Ну так и так, я же ничего же, хотел вот за... заехать, заправиться на Ничего не знаю, на штрафплощадку машину. Я говорю, да подождите, вы что делаете? У меня это уже 11 вечера, я нерв... начал нервничать, блин. Он меня это самое, все, и на штрафплощадку. Я говорю, ну поехали, я говорю, давай. И вот а где-то мурыжили меня до 12, до, наверное, это. У меня вот эти первые впечатления, я настолько расстроился, мы потом эту игру проиграли. Я говорю, нет, І президент говорю, не хочу ні Черкас, бо ні міліція ваша нічого не хочу на очах у Мунтяна. Новітня команда майстрів черкаського футболу зробила крок до еліти. Черкаський Дніпро достроково вирвав путівку у першу лігу. А успіх у матчі зі скалою став повторенням рекорду. Черкаський Дніпро не знає гіркоти поразок уже 17 матчів поспіль. А це повторення під 60-річчя черкаського клубу результату колгоспника 64-го року та Дніпра 2005-го. Головні здобутки черкаської футбольної історії будуть згадувати на центральному стадіоні Черкас 31 травня, коли тут відбудеться масштабне святкування 60-річчя головної футбольної команди Черкас. 60 років великої історії, 60 років перемог, звершень очікувань та результатів від буревісника до черкаського Дніпра через колгоспник, Дніпро, Граніт та Славутич. 60 років в команді майстрів Черкас запрошуємо відзначити знакову подію разом. Святкові заходи з нагоди 60-річчя команди майстрів проходимуть протягом травня. Кульмінацією стане святкування на стадіоні Центральне, яке відбудеться 31 травня під час фіналу Кубка Області. Відзначимо славну історію черкаського футболу разом. Шановні друзі. Ну і в рамках святкування 60-річчя професійного футбольного клубу Черкащини ми запросили до нашої розмови. Справжню легенду, людину, яка переклалася до, напевне, поки що найгучнішого результату в історії черкаського футболу, а це, скажімо так, зупинилася за крок до виходу у прем'єр-лігу. Це тренер Володимир Мунтян. Володимир Федорович, доброго дня. Приємно mm -hmm. вас бачити у Черкасах. Спасибо. Володимир Федорович, ну, як, як ми говоримо, да, більшість болівальників зараз все-таки згадує ось цей рік тей сезон 98-99, коли команда зупинилася там не те, що за крок, а там за, за якісь сантиметри від прем'єр-ліги. Да. Напевно, для вас, як для тренера, це теж один із таких ну, от, серйозних спогадів. Да. От, пригадайте, той сезон ну, не, не перше питання да, для вас, напевно, такого характеру, чого не вистачило саме от в тому чемпіонаті. Дуже серйозна боротьба. Ну и команда, властно, претендувала, як никто інший, на то, что представляет Черкащину у премьер-лизи. Ох, какой вопрос мне зада задаете такой не совсем приятный. Честно говоря, мне самому хотелось, очень хотелось. С моим появлением думал, ну вот, что-то такое произойдет в Черкасах, чтобы футбольная Черкащина и вся область, она была представлена в премьер-лиге. Тогда высшая лига была, да? Но во всяком случае, я старался сделать все для того, чтобы это могло осуществиться. Наверное, все-таки чего-то я не, не доделал. Наверное, все-таки могло повлиять мое там, четырех, четырехгодичное пребывание в Гвинее, когда я был там на, в, в, Африка, в Африке на тренерской работе со сборной Гвинеи, может быть, это могло повлиять на мое отсутствие, не видя чемпионата, не видя вот этого какого-то изменения, который, то есть, я прилетел, я сразу, как говорится, окунулся в, в чемпионат Украины. Но мне, мне очень жалко, что так получилось. Почему? Потому как, ну, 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 та, та ситуация, которая она складывалась в те годы, она, ну, напрашивалась, чтобы команда была представлена. Подбор футболистов был шикарный. Такие были футболисты, Косырин, Грицай, два Грицая. Они вдвоем с Косырином, Олег и Косырин, они забили больше вдвоем больше всех голов. По-моему, один 18, а второй 19. 37 мячей забили. Но, во всяком случае, борьба была как раз между Черноморцем, нами и, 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 и там еще торпеда Запорожья, по-моему. И вот такая вот ситуация была, она не совсем твердая. Вот еще бы немножко бы, хоть бы чуть-чуть больше времени было, у меня, может быть, я бы... какие-то пути, щоб ми не играли этой дополнительного матч, може бути. Почому? Я вірив в то, что мы можем що ми можемо займати ті места, які дають право э, играть в высшей лігі. Але все-таки додатковий матч був. Матч був ну, неймовірно драматичний. Да? Там обстукали каркасовий рік. Купа епізодів було. Один-три програли, при тому програли. Ну, знаете, так із... серьезными апелляциями, при этом этих апелляций было очень много, до судейства, ну и так далее. Вот вспомните, самый финальный матч, знаешь, что тогда вот на стадионе Динамо собралось, а, там, я... Я, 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 не знаю, сколько там процентов черкащан было. Не, ну, во всяком случае, три четверти, я думаю, три четверти стадиона было заполнено черкащанами. Но сам матч, который он начался, э, мне кажется, мы, э, ну, Сами в какой-то степени виноваты в том, что мы не реализовали те моменты, какие у нас были. Если бы мы использовали один, второй там, момент, ну вы знаете, настолько было их количество. Ну забей один, два, три мяча, все, тогда бы это. А игра была такая уже потом немножко нервная, немножко не получались э, что-то такое. Ну такие игры, как правило, нервные проходят, но со стороны, может быть, и, скорее всего, и там судейство чуть-чуть, там это не буду, не хочу об этом даже говорить, потому как это, по-моему, уже сколько лет, это наболевшая тема и на сегодняшний день остается, поэтому э, мы сами виноваты в том, скорее всего, что не мы сами, я виноват в том, что мы, потому что мы сами виноваты. Кто руководил командой? Мунтян. Значит, вот и отвечай. Поэтому я, конечно, сожалею о том, что не удалось в этот, будем говорить, сезон значит, это самое, как говорится, добиться права играть в высшей лиге. Ну, а, знаете, азарт, сила, надежда, все-таки она же, ну, умирает последняя как это. Но ну, я все-таки верил, надеялся, что если мы несчастны, то следующие мы обязательно должны добиться этого права и играть в высшей лиге. Ну, увы, получилась несколько другая ситуация, поменялись кое-какие дела у руководителей, там что-то произошло. Поэтому пришлось как-то вот это все, цели и задачи отложить на какие-то. Да. И, к сожалению, до сегодняшнего дня получается клуб. Я с удовольствием приезжаю на, это, на, это, ну, на мероприятие от Клим, потому как это кусочек моей, моего сердца осталось здесь, в Черкасах. И где бы я ни работал, всегда относился с самым профессиональным серьезнейшим образом, поэтому мне приятно присутствовать здесь, сидеться, чуть-чуть огорчение, которое мы не выполнили в те, как говорится, в те сезоны, которые были. Какая ситуация была после того матча? Там в Роздягальне, дома, ну и так далее. Там буквально пару дней невероятный тиск, напевно, моральный был. Моральность, да, такого, знаете, со стороны кого-то там чего-то не было, такого, знаете, это самое, недовольство, что мы не это. Все прекрасно понимали. Когда только нам говорят, вы будете играть эту игру, типа переигровку, все уже прекрасно понимали, для чего. Это. То есть многие мне уже до игры говорили, Володь. А я сам себе думаю, ну забей один, второй, третий, тогда что? В варианте он и Ну да, что бы могло, кто мог помешать нам? Говорят, да, судьи там это, да какие судьи, блин? Забей раз, два, три и все, привет. А тут как раз получается при уже равенстве да, действия на футбольном поле, судья имеет уже немножко больше шансов где-то что-то такое сотворить. Добре, ну якщо відволікатися від тих років, зараз Черкаському Дніпру 60 От да. Саме в травневі дні виповнюється цьому професіональному клубу. Цією командою зараз опікується, до речі, теж екс-футболіст, яким ви керували, да? це Ігор Столовицький. От згадайте, згадайте цього футболіста, ну, це гравець центра центрополітки, експресивний хлопець, да, при тому, що, да, при тому, да, що, да, що да. Черкасець. знаєте, приємно, Я віддався. как у Игорь, по-моему, да? Игорь, Игорь, да. Я с ним виделся, и когда мне О, говорю, и Владимир Григорьевич, и Лашкову тоже говорю, молодцы, что вы все-таки опираетесь на своих кадров, на своих воспитанников. Это, это правильно. И это правильно. Я, где бы я ни находился, вот меня там приглашали и туда, и туда я работал. И я всегда говорил с ребятам, которые там находились у меня в помощниках, говорят, дорогие мои, Сколько я смогу, чем я смогу помочь вам, пожалуйста, не Мунтян должен здесь работать, не там не Сидоров, Петров, а вы, местные, должны это все делать. Нужна моя помощь. Я, ну, это ситуация такая. Не я же сам взял, приехал это. Меня пригласили. Давайте вместе мы сделаем это. Я чем смогу, тем это опыт свой передам. Там, если он необходим, может быть, действительно. Но все-таки где-то есть какой-то опыт даже в конце концов это же жизненное, но ну, не говоря уже о футбольной жизни. Поэтому всегда нужно иметь и опираться на кадр свои, которые они, они здесь же, они вот по этим родным местам ходишь, они всегда будут тебе это, близки, и ты будешь больше переживать, если ты неудачно сыграл какую-то игру дома, но тебе не, тебе стыдно на улицу выйти, понимаете как? Это же, это очень важно. Это игрок, если он свой местный, он не пойдет в кафе там или в ресторан, или в ночной клуб, если он проиграл. А это говорит о, о чувстве о таком патриотизме, которому мы, к сожалению, немножко забыли, немножко как-то потеряли эти качества. А воспитывать их надо. И когда эти появляются свои вот эти, будем говорить цветочки, там какие-то такие, будем говорить, это, их нужно беречь, их нужно как-то оберегать, и они появятся, они будут у вас здесь. <плес> ну и еще одно запитание. Вы, у вас довольно широкая география тренерская, так? Вы были и в Африке, вы работали и в России, работали в Украине. Вот ну, Футбольный висновок можете сделать, да? Но на виду запорука успеха в футболе. В чем, может быть, тренерская? Пожалуйста. Ну, любая. Вообще, вот как сравнивают, ну, многие, когда еще игроком был, вопрос задавали, да, вот как, а, а перешел на тренер. Как вам вот тяжелее было, когда игроком был или когда на тренерскую работу перешел? А я потом начинаю думать это, подождите, а, ну как игрок был, какую цель ты ставил перед собой? Ну, наверное, попасть в основной состав поначалу, да, в дубль, там, в основной состав, попасть в сборную, на какой-то уровень выходить, это легко? Наверное, нет. Наверное, это надо в такие усилия вкладывать, столько нужно труда вложить. И тут же параллельно другой игрок, да, который пришел в команду, Какую он цель поставил? Ну, побыл здесь там полгодика-годик, получил там вот что-то такое, да? Пошел в другую команду. Получил там это все. Легко этому футболист? Вернее, тяжело? Да нет, наверное, нет. И вот так же я переношу потом на, на тренера, да? То же самое. Какую цель тренер ставит? Или же ты здесь вклиниваешься. Ну, наверное, каждый тренер старается сделать максимально, показать результат с коллективом, в котором ты работаешь. Но, к сожалению, создаются такие какие-то, будем говорить, моменты, которые не дают тебе этого сделать. Скорее, может быть, еще знания не позволяют, тоже это присутствует. Быть футболистом и стать тренером ну, как говорят в Одессе, это две большие разницы. А... Ну, а тренером это, это, это ты уже все, ты уже, ты стал на ступеньку, как говорится, выше, ты уже с позиции смотришь, не с позиции игрока. Вот когда я игроком был, думал, ну, тренер, я все не понял, ну, чего он, ну, это, так к нам относятся. Ну, мы же не какие-то роботы, мы это. А потом это же ты же рассуждаешь, как с позиции игрока. Ты же не находишься на том уровне. Как ты его поймешь? Вот когда ты уже поднялся на тот уровень, тогда думаешь, елки-палки. А действительно надо взаимопонимание. Игрок, тренер, тренер-игрок. Когда есть вот это взаимопонимание, и вот тогда потихонечку, понемножечку создается коллектив. Коллектив единомышленников, как говорили. Создается коллектив, который, возможно, решает вот эти какие-то поставленные задачи. А тренер, который появляется в одной команде, как игрок, побыл, побыл там, но опять же, это... Ну, вот я могу согласиться, с, будем говорить, с Маркевичем. Ну, в любой деятельности, ну, нашей спортивной, да, футбольной, ну, должен быть фарт, как он говорит. Вот, но ну, немножко удачи. Помимо фарта, конечно, нужны твои знания, психология, педагогика, все, все, все вот эти компоненты, которые они готовят, будем говорить, коллектив. Ну, и ты должен быть и дипломатом, и психологом, и, ну, всем. А что игрок? Вот мы приехали, нас привезли, нас накормили, нас одели, нас обули, за, еще и плюс еще за нашу любимую, как говорится, работу, тебе еще деньги платят. Елки-палки, ну красота, да? Отвезли, привезли, ты вышел 90 минут. Ну блин, неужели не стыдно тебе еще шагом походить по полю 90 минут за какие-то там, будем говорить, немалые денежки, да? Ну классно. Но жалко, только это годы быстро улетают. Это жик один миг какой-то. А потом у тебя начинается жизнь немножко другая. Ты же не живешь вот этим э, футбольным своим, это самое, вот, и живешь на этой вот мунтян и мунтян, да. Ну, уже скоро 70 лет будет, на следующий год 70 мунтян, да. Но, слава богу, народ, болельщик, помнит, э, я порой даже удивляюсь, насколько они так это все относятся, думаешь, боже мой, но ну я же это сам, уже столько лет не играю, Люди помнят, и я благодарен, искренне им благодарен. И сам думаю, неужели мы так, э, вот, как так сказал одному болельщику, вот, неужели мы так бегали здорово? Не, вы не бегали, вы играли хорошо. Ну, правда интересно. Это думаю, ну, значит не зря, значит не зря мы, как говорится, прожили эти годы. Плохо как, только тогда, когда э, кто забывает, откуда он родом, откуда он вырос, от, с какой ты вырос с Земли, с нашей, здесь, нашей. И, и не летает в облаках, если что-то такое ты чего-то достиг. Ну, блин, опустись, не надо. Тебя быстро это оттуда могут э, опустить. Володимир Федорович, ну і ви зараз на Черкаській землі. Так, через е, е, буквально там, кілька тижнів у Черкаси будуть визначати 60 років команд. Зараз команда має назву Черкаський Дніпро. То ваше побажання цьому колективу, колективу, який фактично вже підвищився у класі, е, колективу, який десь там бачить себе у першій лізі, а можливо навіть і у прем'єр-лізі. Ну що, друзі, мої. Я... Конечно, с удовольствием хотел бы вас поздравить с такой датой прекрасной. Через этот э, футбольный клуб такие прошли знаменитости в своей истории футбольного клуба. Вы знаете, э, называть я не буду перечислять. Но во всяком случае, уважение и дань памяти многим, которых, к сожалению, уже нет в живых, они много сделали для того, чтобы, наверное, все-таки этот э, черкасский клуб, э, он э, был на виду. И мне кажется, ребята, вам э, просто надо верить в это. Верить в то, что это наступит тот день, когда вся Черкащина будет приезжать на ваши матчи, которые будете выиграть в высшей лиге. Я в это верю. Я хотел бы, во-первых поздравить с юбилеем 60-летним. Всем пожелать здоровья. Ну, конечно, удачи. Потому как на Титаник, когда садились все, там были и богатые, и здоровые, блин. Ну, удачи не было у них. Они вот, это мне выражение очень понравилось, когда это сопоставили, да, думаешь, действительно так, а? Чего не хватило Титанику? Ребятки, удачи вам! я с благодарностью обращаюсь к руководителям, которые меня пригласили на этот, будем говорить, юбилей. Я надеюсь все-таки, что наша дружба, она будет у нас продолжаться. Я оставил кусочек сердца в Черкасах, в футбольном клубе. Я желаю вам удачи. Спасибо володимир Федорович. Ми теж дякуємо, що знайшли час. Приїхали з Черкаси. Ну і не забувайте зрозуміло, що за команди теж залишили. Коли кажете шматок шматочок свого серця. Спасибі.